Экскурсия для студентов аграрного техникума начинается с приятного сюрприза. Герхард Боап, профессор Боннского университета, приехал из Германии с рабочим визитом в сад-гигант. Это уже третье путешествие профессора в Яблоневую долину Ингушетии. Здесь он хочет внедрить новую технологию по обрезке деревьев, которая уже успешно используется во Франции, Германии и ряде других европейских стран. Эта технология не могла не заинтересовать будущих аграриев республики. Denkt man natürlich auch im Obstbau darüber nach, was kann ich alles mechanisieren. Садоводы начинают задумываться, что можно еще механизировать. Den Schnitt, auch die Ernte, auch dort findet Entwicklung statt. В том числе и уборка урожая механизируется. Und im Moment sind wir beim Schnitt. Сейчас мы говорим о механизации обрезки. Und beim Schnitt ist es so, dass ein Teil von der Maschine gemacht wird. Часть производит работу машина. Und da, wo die Maschine nicht hinkommt, arbeiten wir weiter mit der Hand. Обрезать, мы дорабатываем вручную. В будущем, уверен Герхард Боап, сад полностью перейдет на германские инновационные технологии. Пообщавшись с профессором, группа студентов направляется в сердце сада – хранилище готовой продукции площадью 1000 гектаров. В течение года здесь хранится около 7 тонн яблок. 250 тонн чего-то вот это для важности. Сегодня мы на практике много чего узнали. Самое интересное здесь, в этих хранилищах, где хранятся яблоки. После окончания техникума мы надеемся, что мы будем здесь трудоустроены. Это уже вторая экскурсия студентов аграрного техникума по саду, а позже ребята будут проходить здесь практику. Сотрудничество стало возможным благодаря соглашению, заключенному Минсельхозом республики и садом-гигант. С каждым годом площадь плодовых в саду увеличивается, а вместе с этим и объем продукции. На данный момент в предприятии требуется порядка 5 квалифицированных специалистов, а ближе к лету эта цифра вырастет в 4 раза. К сожалению, современные образовательные учреждения не имеют базы, не имеют специалистов, не готовят тех агрономов, которые нам нужны. И во всем мире, кроме нашей страны и других стран, некоторых садоводов готовят, агрономов готовят в саду. Он полдня по аудитории, полдня в саду, каждый день работает. Мы хотим немножко приблизить к этому. Для этого мы создали у себя на предприятии учебный класс, создаем сейчас, аудиторию. Мы подготовили программу для подготовки плодоводов. А дальше они будут приезжать, учиться день, каждую неделю, один день у нас, полдня в аудитории, полдня в саду. И так в течение всего года. Так мы готовим специалистов. Закончив осмотр цеха, экскурсия продолжается в насосной станции, откуда опрыскивается весь сад. С помощью капельной системы подпитывается каждое дерево. Водоем наполняется с реки Асы, и постоянно он стоит полный, и, соответственно, в зависимости от его воды, как расходуется, соответственно, пополняется. И для подстраховки у нас стоит вот водонапорная башня, в которой круглые сутки вода у нас есть. Как выращивают и хранят саженцы, чем удобряет почву и какой объем воды поглощают деревья в сутки. Ребятам рассказывают все тонкости работы на предприятии. Эти студенты – будущие первые квалифицированные аграрии, которые пройдут подготовку в регионе. Кстати, сад-гигант не единственное предприятие, где студенты будут проходить практику. Так что у сегодняшних выпускников все шансы на успешное трудоустройство в будущем. Мы планируем и техникум студентов, и университеты возить по всем нашим предприятиям, таких как молоко Ингушетии, у нас есть тепличные комплексы, и по ГУПам, по нашим аграрным. Экскурсия продолжилась и на самих полях, где выращивают яблоки. Студентам уже не терпится поскорее приступить к практике, чтобы не только в теории, но и на практике изучить все тонкости будущей профессии. Амина Бокова, Адам Далаков, Новости 24.